Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Гаремные гадания из Турции для вас. Дорогие мои зрители, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо за ваши лайки, за ваши хорошие, добрые комментарии. Земной вам поклон. Мои дорогие, тема сегодняшнего гадания звучит так. События ближайших 7 дней. Что для вас приготовила судьба? Настраивайтесь на гадание, посмотрите на песочек, подумайте о своей жизни, о своих мечтах, надеждах, ожиданиях, планах. Задумайте любой вопрос. Я начинаю делать гадание для вас. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможности, послать мне самую нужную и самую важную информацию для всех моих зрителей, для всех, кто посмотрит это гадание. Итак, что для вас приготовила судьба в ближайшие 7 дней? Так, ну что, мои дорогие, события будут хорошие, события будут, прям знаете, как речечка идет, очень плавные. Я вижу, не будет особых острых углов и не вижу особых проблем, которые бы могли вот как-то в вашу жизнь войти и как-то ее перечеркнуть. Мои дорогие, здесь будет исполнение. Исполнение какого-то важного дела, которое вот прям такой звездочкой. Ну, звездочка, правда, у нас четырехугольная, да. Это, вот скажем, связано с работой, с какими-то делами, с какими-то, может, важными документами, обязательствами. То есть здесь исполнение идет, причем самым лучшим образом для вас, мои дорогие. Вот дело по работе и работа, в принципе, на эти 7 дней, они вот удачно пойдут. Да? Может быть, где-то придется поднажать, где-то придется подустать, потому что я вижу вас, вы здесь немножечко как склонились к этому делу, да? Головушку свою слонили, и где-то, может, вы устаете, может, даже кто-то там скажет: все, хватит с меня, я бросаю. Ну, бросать не нужно. Не нужно, вам силы, высшие силы дают, и вы сможете исполнить это дело, выполнить его. Да? Кто, как не вы, это идет именно для вас, именно к вам. Смотрите, дорог у вас очень много будет, много каких-то передвижений вы будете совершать, и вот есть дорога у вас туда ближе к концу недели с каким-то препятствием. Да? Здесь может быть препятствие как, например, в каких-то формальностях, так и, например, препятствие, когда либо холодно, либо скользко, что-то типа такого может быть. Да? Либо вы куда-то вот прям спешите, будьте аккуратны, смотрите обязательно под ноги. Так, еще я вижу у вас разрешение какой-то конфликтной ситуации, когда несколько человек вот конфликтовали, да, и они вплоть до того, что они даже вот там разными дорогами ходили, лишь бы не встречаться. Смотрите, эта ситуация будет решаться. Решится она пока не на этой неделе, но первые там шажочки, первые ласточки уже полетят от того человека к вам, в вашу сторону. И вы уже будете, ну, скажем так, чувствовать себя более, ну, скажем так, посвободнее, да, понимать, что человек, ну, хотел бы примириться, а вы тоже, кстати, не против помириться, потому что у вас эта ситуация уже вот порядком утомляет, да, вот эта конфликтная ситуация. Так, здесь я вижу у вас на неделе полную чашу. Полная чаша у нас говорит о том, что у вас будет и на столе еда, и в кошельке денежка у вас будет лежать. Я не вижу здесь денег с неба, тут не падает, да, то есть каких-то вот сверхприбылей не ждите. Кстати, вижу, что куда-то денежку вы относите, да, может, вы получите и сразу ее отнесете. Вот такой момент тоже может быть, да. Вы получаете, например, там аванс, зарплату, премию, что-то получаете и сразу куда-то уносите. Где-то вы ее выплачиваете. И вам очень жаль расставаться с этой денежкой, но надо, понимаете, дорогие, надо. Это ваше обязательство. И, кстати, у многих это обязательство уже вот подходит к какому-то завершению, да, и вы вот все ждете, когда же это все случится. Вот. И еще хочу вам сказать, что у вас прям, знаете, какая-то, может быть, к самому концу недели легкость будет. Легкость в теле будет, да, может быть. Если у вас какие-то боли были, да, вот облегчение почувствуете, вот как-то вы прям, знаете, как порхаете, вот так вот я вижу, да, свободно ходите, все у вас хорошо. Но вот это обременение финансовое, которое на вас висит, оно вас вот прям, знаете, на нервную почву вам как-то играет, вас оно
ну, не то чтобы там раздражает, да, вот переживать вас заставляет. Хотелось бы, конечно, поскорее от него избавиться. Так, чешуя у вас пошла, чешуя. Ну, тут разговоры будут, очень много разговоров будет ни о чем. Может, с друзьями будете говорить, с подругами, с близкими людьми, разговоры. Здесь я вижу, люди очень много говорят, что-то планируют там себе, наговаривают, планы строят, но действий, к сожалению, я конкретных не вижу ни от вас, ни от этих людей по поводу вот этих разговоров. Разговоры, они просто идут пока как план, да? Мы планируем, мы думаем. Кстати, здесь у кого-то будет и дальняя поездка, но дальняя в пределах, не знаю, вашего, наверное, населенного пункта, города, да, ну, может, там за город. Но и то, понимаете, это как под вопросом даже идет, да, у многих и не будет. Многие будут планировать, но не доедут, а другие все-таки поедут, но как-то, знаете, не то, что запланировали, придется, наверное, раньше вам вернуться оттуда, потому что листик не полный пошел, и дорога вот она закрытая идет. Так, еще, смотрите, здесь такой момент, когда рабочие вопросы. Здесь два вопроса вы сможете решить, важных вопроса, а одно дело, оно какое-то вот прям, ну, оно, кстати, и не новое, оно вот тянется, долго какой-то вопрос тянется, и вам, чтобы решить вот это дело долгое, очень долгое дело, вам нужна помощь человека знающего. Понимаете, с человека, который, ну, либо профессионал, либо он действительно понимает, разбирается в этом деле, может, опыт у него есть, может, он такие уже дела решал. Обязательно нужно обратиться именно к профессионалу. Во-первых, нельзя это дело запускать, нельзя бросать на самотек, и нужно обращаться к профессионалам за профессиональной помощью. И тогда будет вам большая, скажем так, радость, это дело разрешится. Я вижу, что вы можете найти такого человека, он где-то рядом с вами, скажем так, находится. В плане того, что это несложно. Так, еще человек к вам в гости придет, гость неожиданный у вас будет, но это тоже ближе к концу недели, неожиданный, прям, знаете, как из ниоткуда. Там может позвонить, скажет, все, я подхожу к твоему дому. Либо кто-то напросится к вам в гости, по-другому и не скажешь. Но человек такой неплохой, да, неплохой, напросится, придет, там что-то сделает. Да, посидит с вами, может быть, там поговорите, повыпиваете. Так, здесь у меня мама с ребеночком. Ну, мои дорогие, с детками будете время проводить, да, вот, может, кто-то в гости с маленькими детками к вам придет, либо вы кому-то пойдете, где есть маленькие детки, будете возиться с маленькими детками. Ну, а у кого-то будет вот прям, знаете, какой-то план, новая идея и новое начинание. Ну, это может быть что угодно, начиная там от новых каких-то увлечений, заканчивая, например, там что-то по-новому там в доме пересмотреть, переделать. Кстати, про дом. Вижу у вас уборку такую, знаете, вы убираетесь, да, и думаете, что вот я буду там генеральную уборку делать, да, придет время, и вы скажете, нет, ну не хватает у меня ни сил, ни энергии, лучше я отложу. Может, оно и правильно, мои дорогие, лучше хорошенечко отдохните. Вот так вот идет. Сейчас мы еще посмотрим, что нам песок расскажет. Какой нам тут прогноз дадут высшие силы. Что для вас приготовила судьба? Что вам по судьбе в ближайшие 7 дней? Так, ну что, мои дорогие, по судьбе. По судьбе, конечно, здесь пока задуманное вами, да, вот что вы там себе запланировали, надумали, вот то желанице, да, которое я вам сказала, загадать, на этой неделе пока не осуществляется. Почему? Здесь не хватает усилия и не хватает энергии для того, чтобы его осуществить. Ну, я вам даже больше скажу. Со стороны высших сил здесь просто, ну, пока блокировочка стоит, потому что, ну, не время этому желанию осуществиться. Оно, я вижу, у вас осуществится, но немножечко под другим каким-то углом, да, в другом формате. Причем намного лучше, чем вы на то, скажем так, надеялись и того ожидали. Вот так вот идет. Следующий момент. 3 человека против 2 человек. А здесь может быть такая ситуация, когда вот люди разделятся на какую-то группу, на 2 группы, да, а вы вот как посередине, по центру стоите, вы смотрите на 3, хотя понимаете, что сила за 2, да, потому что там, где 2, там больше как-то и справедливости, и силы, и возможности. И вам очень трудно выбрать, вам очень трудно пойти на ту либо на другую сторону. Здесь, конечно, вам предупреждение, лучше вообще никуда не ходите, сохраняйте нейтралитет по возможности, ни на какие провокации не идите, потому что все это может использовано против вас, мои дорогие.
эти люди, они, как говорится, побранятся, пободаются, да, потом примирятся, потом на вас еще и все и свесят. Я не понимаю, как они это сделают, но вижу, что это может быть. Здесь какой-то обман кроется. Знаете, вот берегитесь, есть вокруг вас человек, он очень сильно притворяется, у него язык змеи, понимаете, он умеет красиво говорить, он умеет сладко говорить, прям, знаете, как в уши вам дует, да, а язык у него змеиный. Здесь есть человек, который хотел бы вас как-то, ну, использовать, наверное, да, использовать в своих каких-то целях, корыстных, может быть, каких-то вот манипулятивных. Все может быть. Этот человек, он притворяется хорошим другом, хорошим товарищем. Он почему-то все, либо она знает о вас, о вашей жизни, о ваших делах. Прям все, прям чуть ли не досконально. Да, прям биографию вашу может написать. И знаете, может даже быть такая история, что этот человек уже когда-то что-то негативное в вашу сторону делал, да, причем тогда он там легким испугом вы отделались, да, человек там несколько раз извинился, сказал, ой, так получилось, простите, извините, и на этом все. На самом деле нет, этот человек специально это все делает, когда надо, может и подставить, и обмануть, и вплоть до того, что даже и обокрасть. Так что, мои дорогие, тот человек, который особенно к вам вот прям лезет, да, набивается в друзья, в подружки, там, в любимые люди, берегитесь, человек абьюзер, вот в прямом смысле слова. Так, здесь я вижу у вас разговор и помощь. Смотрите, у кого детки, да, особенно девочка, я вижу маленькую девочку, тут, ну, может быть, 3-7 лет, такая девочка идет. Девочка просит помощи вот у мамы, у взрослых она просит помощи, она нуждается, может, у нее какие-то проблемы, конфликты в школе с друзьями, она очень одинокая, она плачет, ей не хватает уверенности в себе, не хватает поддержки. Если эта девочка ваша доченька, либо вы понимаете, о ком я говорю, этой девочке нужна помощь, вот как ни крути. Потому что девочка, вот она прям, знаете, вот на обрывчике стоит на таком, да, а дальше пустота. Мои дорогие, но в жизни всякое бывает, да, и дети, они тоже очень восприимчивы к негативу, и мало ли, ну, что там в школе могут быть конфликты, там в детском саду тоже могут быть, а может где что там кто-то на нее повлиял, насмотрелась, там воспитатели могут быть там жестокими. Вы, пожалуйста, уж обратите внимание, и это именно касается маленькой девочки, девочка, не мальчик, девочка. Так, другой момент, может быть человек, который там ваш родственник, младший родственник, либо, ну, окружение, в вашем окружении, человек, который ниже вас ростом. Ниже по статусу, ниже вас ростом, тоже нуждается в какой-то помощи. Будет у вас просить и, ну, просить вашего содействия, да, может там и денег попросить занять, может там и что-то попросить от вас. Но здесь, конечно, человеку стоит помочь. Понимаете, вам это плюсик в карму пойдет, да? Это тот случай, когда помочь просто необходимо. Вот так идет. Плюс люди, которые пожилого возраста, которые находятся рядом с вами, в вашей семье, да, в принципе, там может быть соседи пожилые, да, вот люди, с которыми вы общаетесь, пожилые. А вот этим людям нужно, понимаете, внимание. Эти люди будут надеяться, они не будут просить, они будут надеяться на ваше внимание, вернее, на внимание с вашей стороны. Да, вот на этой неделе особенно как-то для них это будет очень важно, там, актуально. Хотелось бы пообщаться. Так, здесь такой момент идет, что вам нужно по возможности быть аккуратным человеком, аккуратным и не спешить, потому что вы можете себе на этой неделе сами себе каких-то преград наделать в спешке. Да? О чем я говорю? Можете поспешить что-то забыть, можете в спешке там вообще перепутать там названия, имена, даты. Вот какая-то такая ситуация, вот именно какой-то ошибки идет. Ошибка из-за спешки. То есть не нужно быть таким человеком прям горячим, да, спонтанным. Лучше не спешите. Лучше вы заранее там, да, готовьтесь, выходите из дома, там, заранее готовьте документы, бумаги, вот что там может вам понадобиться, но не спешите, потому что спешка для вас может быть просто какой-то прям фатальной, да. Не попадайте в такие неудобные, нехорошие ситуации. Так. Еще я тут у вас вижу момент, когда вы, например, пойдете за какими-то покупочками, да, будете пытаться купить прям все, на что глаз упадет. Не знаю, то ли скидки какие-то хорошие будут, то ли ценники хорошие будут. И вам прям хочется все и сразу. Мои дорогие, берегитесь таких моментов. Не стоит вам
с головой уходить в закупки, лучше считайте. Считайте и просчитывайте. Просчитывайте наперед. Когда я, например, если это касается еды, да, какой там срок годности, когда я смогу это все скушать. Потому что я вижу тут такой риск, что вы можете накупить огромные сумки. Да, во-первых, вам и тяжело будет, во-вторых, поймете, что зря вы денежку потратили. Так, смотрите, два важных дела у вас на этой неделе решится. Все-таки решится два. Одно мелкое, другое такое, знаете, вот, ну, достаточно ощутимое. И благодаря этому я вижу, что вы как обеспечиваете свое будущее, да, ну, вы делаете эти дела для себя, для своего будущего. Это хорошо. И у вас наполненность идет. Вот полная у вас мензурочка такая вышла, которая говорит о том, что у вас, ну, и дома все хорошо, и на работе все хорошо, и по жизни, в принципе, тоже все хорошо, да. Ну, в том формате, который мы, ну, для нас он, да, вот, приятный и хороший. Ну, может, как бы там не совсем у вас по жизни, да, там жизнь сложилась, но тем не менее, да, вот как-то спокойно, все в ритме, все в норме идет. В принципе, опять-таки, да, неделя очень плавная, плавные линии здесь, но при этом, еще раз говорю, избегайте острых углов на работе, в коллективе, потому что здесь, ну, прям четко идет острый угол именно вот в комьюнити, где вы находитесь. И, конечно же, не спешите. Спешка тут для вас вообще противопоказана. Неделя неплохая, неделя, знаете, такая живая, вот живая энергия жизни. Можно и все порешать, и можно дела поделать, и можно вот себя как-то даже порадовать, потому что я у вас там еще видела радостные моменты, причем такие, знаете, прям как смех заливной. Кто-то вас будет смешить, да, может, вы куда-то пойдете, где будет смешно, где будет хорошо, атмосфера какого-то вот позитива, вот атмосферу. Я чувствую атмосферу, да, я не могу понять, что это за место, где вы будете ее получать, может, даже и дома, да, там любимый человек вас порадует, посмешит, может быть, какой-то вот даже конфузная ситуация, которая вас не огорчит, а наоборот развеселит. В принципе, неделя у вас неплохая. Все, что для вас важно, я вам рассказала, мои дорогие. Будьте аккуратны. Вот за что я вас прошу, за вашу аккуратность. Убираем спешку, убираем спонтанность, все проверяем, перепроверяем и никогда и никуда не спешим. Выходим с запасом. Лучше там с вечера приготовить все, что вам нужно, перепроверить. Вот тот случай, когда на дорожку надо посидеть, да, заодно в голове все вспомнить, все ли я там взяла, положила, приготовила. Это будет для вас прям самое оно. Вот такой прогноз у меня вышел. Желаю вам, мои милые, счастья, добра, любви и всего-всего побольше. На этом все. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.